Знову радий вітати вас у нашій програмі Спасені. З вами в студії ведучий Анатолій Луценко. Сьогодні у нас в гостях дуже цікава людина. Залишайтесь з нами. Люди завжди схильні навішувати ярлики. Яр яр Для певної групи людей життя ускладнюється тим, що їхнє минуле стає тягарем, що лишається на все їхнє життя. Певні умови існування в певних обставинах формують долю цих людей. Суспільство відштовхує від себе, оточуючи, відносяться з насторогою, не бажаючи мати з ними справу. Хто ці люди? Сьогодні ми почуємо ще одну незвичайну історію. Життя звичайної людини у нас в гостях Микола Чаюн. Микола, я знаю, що ви виховувалися в школі інтернаті Інтернати це така закрита система, де нівелюється особистість, там, дисципліна, всі однаковий одяг і так далі. Насколько вам комфортно выховывалось и жилось там? Конечно, интернат — это тяжело. Тяжело, тяжело во-первых, потому что нету родителей. Нету родителей, некому пожалеть, некому пожалеться, может быть. Конечно, постоянно хочется кушать. Холодильника там нету, что открыл, что-то взял, покушал. Конечно, хочется каких-то конфет, конечно, хочется какое-то кино — Дома это все есть, там, конечно, этого всего нету. Все, что там есть, это отношения, отношения таких самых, как сам, возможность, ну, может быть, как-то прорваться или что за счет кого-то или подняться, какие-то такие вот правила. Конечно, они обозляют, конечно, они формируют тебя как личность там, там же в интернате и причем личность такую, которая не знает, что такое любовь или что такое надо там простить или что-то поделиться чем-то, потому что его просто там нету такое. И, безусловно, но подготавливает тебя к не лучшей жизни. Такое вот. А все-таки в детстве мы мрием про что-то. У вас были какие-то детские мрии, про что вы тогда мрели? Я скажу, в интернате есть только одна мечта: выйти на свободу побыстрее выйти с этого интерната, побыстрее выйти с этой клетки, потому что это клетка. Это такая мини-клетка. Конечно, хочется, хочется домой, хочется там. Вот я помню, как мать мне говорила. Может, я все время просил, забери меня с интерната, но так как мать была в общежитии, жила, некуда было забрать. Она говорила, сынок, вот восьмый класс, точно будешь дома. Я помню, как я, как я готовился, даже думал книжки, как мне в интернате там взять, чтобы те книжки, которые надо, там, которые надо восьмой класс. То есть вот желание, вот самое большое желание, то, о чем там мечтаешь, это попасть на свободу, это быть, как все дети, на свободе своими родителями. Так. Вот такие, ну, таким мрии вас не здійснювались, и таким чином, это життя подтолкнуло до того, что вы опинилися в язнице. Как это трапилось? Ну, как трапилось? Так и трапилось. Трапилось, случилось, да, по-русски случилось... Потому что к этому подошла уже жизнь. Я к этому уже подошел. Я подошел физически, конечно, в интернате. Я был здоров, потому что там режим все-таки дает физическую силу. Но морально, но духовно, со своими взглядами на жизнь, как решать разные вопросы, я подошел фактически к тюрьме. Когда я оказался на свободе и оказался среди своих сверстников – Конечно, я знав, як общаться з ними на своєму языке. Ну, тот язык, який був у мене, це такий фуліганський, за що я сів сразу за фуліганство. Мені дали три роки. Три роки для колонії несовершеннолетніх. І три роки ви були в цій колонії, так? Да, три роки, да, так. А ви усвідомлювали той злочин, який ви вчинили, чи розбій там, що це гріх? Чи ви усвідомили, що це злочин. Аби не попастися. От Оцінка була. у вас тоді цього це не, добре, я... Чи погано? Да, я понял. не, я не вважав, що це грех. Как это грех відстоять свою правоту или грех відстати отстоять... Не, наоборот, я вважав, що это ну, преимущество, от я здоровий, uh -huh. я так поступаю. Вот я так понимаю, если він поступив неправильно, значить він може бути І Це наказание проведу, я, так як я считаю правильним. Це фуліганство называется. Сейчас это це я розумію. А тогда я считал, що це справедливость, це нормально, це нормальні поступки, це нормальне общен. Скажіть, коли людина опиняється в таких тяжких обставинах, що не може сама вирішити, складне таке питання, вона звертається до якоїсь сили до Бога. Чи у вас цей був момент звернення до Бога тоді, чи ні? Ні, такого моменту у меня не було. Такого. Все ж... Где я мог бы подчеркнуть свою силу или, может быть, какие-то ну, нужные мне вещи. Это я считал, это моя мать может мне дать. Вот, или там мои родственники. Если мне было, допустим, тяжело, я надеялся на них. Я надеялся там, на своего дядю, который может меня... Там училище военное, даже так вот я хотел там, помочь мне поступить. Вот такие вещи. Но Бога, конечно, я... То, в, том, в тот момент я не надеялся. А когда был вынесенный вырок, вы ви излякались или нет? Ні, я не испугався. Уже я к цьому був готов. Уже я знав, що таке боль. Уже я отримав в інтернаті, мабуть, привіт привитий этот імунітет. Мабуть, з інтернату мене був. Я знав, що таке боль, я знав, як його переносити. І тому я його, скажімо так, достойно перенес своїх, може бути, на то час. І це була не перша ваша судимість, так? Нет, это было первое, после интерната это было первая. Да. А потом? А потом было, потом это была обратно еще одна судимость, и еще одна, и еще одна. Это четыре раза, это уже шло как, как безысходное, как, как трамвай, наверное, по рельсам. Наверное, mm -hmm. так, да. Потому что не потому, что так хочешь... А потому что так слаживается жизнь, потому что ты так понимаешь вещи, потому что для тебя понятия, вот есть такой термин в уголовном мире, понятие – это взгляды на жизнь, они у тебя вот такие. И они идут, идут в разрез с теми взглядами, которые имеют люди, допустим, у нас свободные, нормальные люди, воспитанные ага. в семье отцом, матерью. Ну, и существует такая думка, что человек, который потрапляет в тюрьму, В в'язницю ще раз і ще раз, що вона вже не переймається, не боїться, це для неї звичне стається. Е, не переймається страхом попасти в в'язницю. Чи все-таки бо... бояся є? Да, тут такое міння, що їм лучше, якби как бы, в тюрмі, їм там добре. цьому okay. не можна привикнути, не можна привикнути в тюрмі. Нельзя привыкнуть к тому, что ты голодный постоянно. Нельзя привыкнуть к тому, что ты холодный постоянно. Нельзя привыкнуть к тому, что ты один постоянно. Нельзя привыкнуть к тому, что тебя не любят. К этому привыкнуть нельзя. К этому нельзя привыкнуть. Это абсурд. Конечно, хочется быть среди людей. Конечно, хочется кого-то любить, чтобы тебя кто-то любил. Конечно, хочется иметь все то, что имеют нормальные люди. Это хочет каждый. Каждый. От коронованного вора, который есть, где-то там в душе, глубоко, до самого-самого какого-нибудь последнего такого вот, который хочет жить, просто жить, и не просто жить, а, а нормально жить. И может быть желание в таких людей к жизни намного больше, чем желание даже в тех, которые не замечают таких вещей, как свобода, как свобода, то есть жизнь вот среди людей. У вашому інтерв'ю, яке ви давали в 1995 році, лунала така думка, що суспільство не сприймає таку людину, як і людина не сприймає суспільство. На цьому тлі виникає конфлікт, що й призводить до повторного злочину. Як ви вийшли з такого, з такого положення? Навірно, проведення Боже. Останній раз, коли мене посадили в тюрму, значить, я встретив чоловіка. с верующей семьи, к сожалению, с верующей семьи. Есть и такие. Ну, я знаете, там был. Да, да, есть и такие, к сожалению, есть и такие с верующих семей. Но он мне рассказал, рассказал, как живут верующие. Рассказал за Бога, что действительно есть Бог, он верит, что есть Бог, да. Рассказал, как живут верующие, рассказал о церкви, рассказал. И у меня там в глубине, в душе такое появилось желание все-таки пойти к этим людям, что они могут помочь, чисто помочь, ну, жить. Я уже на тот момент, я уже был насыщен, насыщен тюрьмой, насыщен вот этим всем холодом и голодом. Мне просто хотелось жить. Я ничего не хотел. Я даже согласен был кинуть пить и курить, вот сделать такую жертву ради того, чтобы оказаться среди этих людей, mm -hmm. чтобы они мне помогли просто ну, нормально жить. І в тому ж самому інтерв'ю ви сказали, що вирішили служити Богу, свідчити людям про те, що Бог зробив у вашому житті вже тоді. Да. І ви прийняли це рішення тоді. Да, безусловно. Так, безусловно, коли він мені засвідчити, щоб я розказав, що звісно, в глибині в душі мене з'явилася надіжда. Надіжда, що можна добре жити, що можна ну, жити можна хорошо. Я ще не розумів, що таке Бог. что там может как-то я это не понимал теологически, но я понимал, что есть люди, к которым можно пойти, люди, которые помогут тебе, помогут стать человеком, помогут. И, конечно, я в него выпросил Библию, выпросил Библию, которую ему передал отец, выпросил Библию. Конечно, я читал в лагере много литературы, помню, как сейчас, вот молитву покаяния, ну, я ее произнес, ну, может, раз сто. Вот каждую, каждую брошюрку, которую я прочитывал, и в конце была молитва mm -hmm. покаяния, Як кожен раз, і там було написано своїми словами, ну, від серця искренне покатись. Я не знав, як це искренне. І я от, ну прямо аж напрягався. Думаю, щоб ну так, вот, щоб було іскренні. Ну, як це искренне? Ну, так. Ну, так, так, ну, з того часу пройшло майже 20 років. І ви про цей вибір, який зробили, ви не жалкували ніколи? Ні, Боже, пасі. З того моменту життя моя помінялась, кардинально помінялася. Ну, во-перше, я... Могу сейчас сказать, что я счастливый человек. У меня есть все, Делка. что надо для счастья в этой жизни. У меня есть все. У меня есть красивая жена. У меня есть трое хороших деток. У меня есть хорошая работа, где меня называют Николай Николаевич, не просто там как-то по кличке или как-то вот с таким вот уважением. У меня есть машина, у меня есть, ну, я не знаю, я езжу с детками на море отдыхаю каждый год. У меня есть служение, у меня есть Бог которого я знаю, что Он меня любит. Очень важно знать, что тебя любит Бог. Я Его люблю. И благодарен ему, конечно, за это, что он мне даровал. Да. А расскажите нашим глядачам, что такое особливое, что трапилось в вашем жизни? Особливо, Конечно, это моя жена, которую я повстречал. Угу. Когда я вышел, уже я, будучи, конечно, верующим, уверовал, и когда я вышел и пришел в церковь, я увидел девушку, очень красивый. Очень красивый. Красивый тем, что у него была коса. Коса толстая, ага. по пояс. Такая вот коса. Еще мне очень сильно так бросилось в глаза. У него был такой свитер. На свитере была такая грозь виноградная. И сразу мне пришли слова с пророка Иезекииля. «И будет твоя жена, как плодовитая лоза в доме твоем». Сразу Бог мне как-то так вот эти слова врезались. Все, я пришел домой, стал на колени, говорю, «Господи, я ничего так не просил в своей жизни. Вот это мне дай. И Бог сделал свое дело. Да. Прошло определенное время. И она приняла мое предложение. Она вышла за меня замуж. Я думаю, что она счастлива. У нас трое детей. Мы хорошо живем. Я люблю ее. Она любит меня. У нас есть все. все, что может иметь человек в этой жизни, это счастье, счастье, любить друг друга, любить Бога, ну, жить нормально. Это вы можете однозначно сказать, что это Бог дав вашей половинце еще одну, и вы теперь с женщиной одно целое? Конечно, я могу сейчас сказать, конечно, одно целое. Я, ну вот сейчас я читаю и понимаю эти слова, когда Адам увидел Єву, коли він сказав, що це плоть плоти тобто, то моєї. Тобто, це те, що мені хотілося всю життя, це то, що мені подобалося всю життя. Вот так у мене з моєю жіною произошло, Коли я її увидів, перший раз, я, мабуть, ощутив то, що Адам ощутив. Вот это говорю, це те, що мені треба в цій жизни. Я действительно доволен. Да, да. Слава да. Богу. От, а, е, коли ви з дітьми спілкуєтесь, вони запитують ваше, про ваше минуле. Да, я им рассказал. Был момент, вот не так, у меня старшему сыну 16 лет, среднему у меня 14, будет 15 и 12 лет дочери. Конечно, они уже большие. Конечно, уже надо было сказать, и была такая возможность, я им рассказал. Я им рассказал, кто я был, чем я был, как я жил, какой путь я прошел, и вот то, что дал мне Бог. Конечно, я им это сказал чтобы они в своей жизни правильно поступали, чтобы они выбирали все-таки Божье, чтобы они нравится им, не нравится, но ну, в субботу надо идти в церковь. Я их и сейчас так воспитываю, нравится или не нравится. Я говорю, сынок, я иду на работу. Надо, потому что надо работать. Есть время смотреть телевизор, есть время поклоняться Богу, молиться. Есть время идти в школу, сынок. Так надо делать, так надо. Я их так воспитываю. Вот это надо. Сам так поступаю и их так. Наставляю я, я, яскравий да. приклад для дітей. А ви можете представити, якби ви не звернулися до Бога і не стали життя своє поєднувати з Богом. Що б трапилось в вашому житті? Як би склалося ваше життя? Я скажу так, що ті, от навіть ті, які живуть не так далеко, які жили, правильно було сказати, які жили, жили, правильно сказати, їх вже давно нету. Сколько может? Долготерпение Божье всему имеет определенный предел. Раз, два, три, четыре. Конечно, вся эта жизнь она отложит отпечаток и на здоровье. И все они все поумирали. Нормально жить человеку и не знать Бога, мне кажется, просто ну, просто невозможно, просто невозможно. Конечно, у меня уже не было. У меня нету, у меня был близкий товарищ, его нету. Один был, второй был, третий. У меня нету половины одноклассников. Который... А я вот благодаря Богу. Наверное, такому узкому пути, которым он меня провел, я... есть то, что я есть на сегодняшний день. Я вспоминаю и говорил Богу: Господи, чувствую так, что ну, многие как-то таким путем пошли. А вот я что-то таким путем пошел. Ну, ну что мне, Нрав... нравится мне такой путь или вот это время, когда... Я попал на малолетку, это было время, когда многие попали в Афганистан. И сам по себе я такой лидер с такими задатками, вот, темперами, я холерик. И многие не вернулись из Афганистана. Возможно, вот этот путь, возможно этот путь, пускай не самый лучший, пускай не самый лучший, но это все-таки путь, который сохранил мне жизнь. Мы сейчас нас сейчас дивляться, те, что может Відчуває тягар минулого на собі. І не визначилися зараз, що з ним робити, як жити далі. І вони не знають Бога. Але бути з Богом це завжди вибір людини. Бог не примушує до цього. Людина вільна вибирати сама. Що ви хотіли їм побажати? Є тут, хто їх любить, Незалежно від того, знають, вони чи не знають. Конечно, каждый в этой жизни претендует на счастье. Каждый человек. И каждый человек хочет быть счастливым. Хотим мы того или нет, есть Бог. Это больше нашего понимания, больше нашего сознания. Я хочу, чтобы все знали, что Бог любит каждого человека. Каждого. И ведет таким путем, которым бы он сам не прошел. Если человек обращается к Богу, может быть, пройдя тяжелый путь в своей жизни, он получает намного больше, чем он даже мечтал или надеялся получить в своей жизни. Что бы я хотел пожелать, чтобы все узнали, что есть Бог, который их любит. Бог, который хочет им дать не только то, о чем они мечтают в своей жизни, а намного больше. Так как он дал мне на сегодняшний день. Еще раз хочу сказать, у меня есть все, что... може дати щастя в этой жизни. И это дал мне Бог. Тогда, когда я к нему обратился, и тогда, когда я попросил его. А, але краще знайти Бога до того, як такі можуть труднощі і прикрущі трапиться в житті. Без условно, без условно, чим раніше ми к этому прийдем, тим быстрее и лучше изменится наша жизнь. Наоборот же, прийдем ли мы к Богу, когда мы сами боги на этой земле. Придем ли, когда у нас вот жизнь такая хорошая, когда у нас вот это есть, когда я вот себе могу то, когда придем ли мы, станем ли мы на колени, тогда, когда нам хорошо. К сожалению, люди эгоистичны. И на колени стоят тогда, когда плохо. К сожалению, стоит. Только тогда обращаются к Богу, только тогда вспоминают о Боге. И, конечно, Бог всегда, как хороший родитель, Готовий прийняти своих детей. Коли ви були у в'язниці и вирішили прийняти Ісуса Христа. Які плани у вас були надалі, і як ваше оточення до цього віднеслося? Звісно, окруження в том місці і отношения різні. У всіх різні. Некоторі кажуть, що це приспособленці. Некоторі все-таки кажуть, ну, що правильно роблять. то есть. Если видеть искренность в поступках, что ко мне, так я наметился, что я должен быть среди людей Божьих. И угу. я к этому готовился. Значит, я бросил курить там. Конечно, я бросил там есть свинину, сало имеется в виду, это такой продукт, да, казалось, да а с этим и колбаса, если попадала когда-то там очень редко там на свидание, конечно, я не мог себе это позволить, потому что Бог сказал, что это нельзя делать. Конечно, я перестал там пить. Это не потому, что там нету, там есть все, но я сказал, это в моей жизни должно быть исключено. Я себя готовил, я читал Библию, я молился, я много постился, много угу. постился, да, такое. Изначально, значит, ребята, с которыми я общался Конечно, ко мне относились хорошо изначально. Но когда я сказал, что я принимаю крещение, принимаю крещение, это, они говорят, да, не, ну это уже там чересчур. Это уже чересчур. Ну веришь ты там себе. Ну там ты не пьешь водку, хорошо. Это им больше. Это же они так вот мыслят. Они же мыслят это им больше. Ну есть ты сало. Ну это хорошо, да, это им больше. А когда я сказал принимать крещение, говорят, ну это уже это уже чересчур. я говорю, так надо, надо заключать завет с Богом. Я, посту, я готовился к свободе, я молился, я готовился, что я буду среди людей, и поэтому мне надо прийти и быть так, таким, как, как... люди. Поэтому я кинул курить, тяжело, но я кинул курить, кинул все такое, вот, что мне мешало. Молился за мать, конечно, писал церкву, письма, помню такой вот снится мне сон, написал я на письмо, и мне снится сон. Такая девушка, девочка в платье в свадебном, берет меня за руку так, и ведет. Mm -hmm. и я спрашиваю: как тебя зовут? Она говорит: Света. Я говорю: А живешь где? Она говорит: на улице мира. Вот такой, вот такой мне сон. Я в то время уже обращал внимание и на сны, уже спросил, что Бог мне. Как же Бог мне вот объяснил этот сон. Что во-первых, э, девочка в таком платье это церковь. Молодая церковь. Ага. Церковь, да. А живет на улице мира что это мировая церковь. Я так и растрактовал. Да, ну, а да, что же да, живут да. света ее, это свет мира. Ну вот так я этот сон на то время, я вот так, да, это я А потом я понял, что это, по-видимому, Ямская помолилась за меня, что я был, вот, да, да, что, видно, письмо же получили там, ну, такие вот были у меня откровения там, много других, конечно. Вот так вот, да, вот так потихоньку, день за днем, день за днем, я готовился к свободе, готовил себя к тому, что я выйду и приду в церковь. Конечно, у меня были планы служить Богу. Однозначно, у меня другого не было что Я просто пройду и просто буду верить у Бога. Только служить Богу. Только служить Богу. И я вышел, сразу пришел, я стал руководителем молодежи. Дальше прошло время, я стал диаконом, старшим дьяконом. Потом меня рукоположили у пресвитера. Ну, на сегодняшний день, уже, конечно, у меня возраст немножко. На сегодняшний день я семейным служением в церкви занимаюсь учитель субботней школы и дьякон. тоже без этого нельзя. Ну, работаю на работе, на хорошей. Имею жену, детей, ну вот, да. живу, как все хорошие да. люди, да, То есть это вот, решение было, да. оно конкретно было сразу так? Розмян да, не было однозначно, уже. да, однозначно. Когда я, вот еще хочется мне сказать такую маленькую деталь, очень важную. Уже я так вроде бы поверил в Бога и пошел, и пошел, начал читать книги, и когда я прочитал одну книгу или семья и здоровье, я понял, что воспитать детей, иметь семью, нормальную семью, и воспитать детей, жена должна быть только верующей. Когда я прочитал эту книгу, она на меня такое вот впечатление, делала, что жена у меня должна быть только верующей. Неверующая жена не может воспитать правильно детей. Так повлияла на меня эта книга. Так. И, конечно, я положил в сердце своему, что мне надо только верующая жена, только верующая жена. То есть у меня изначально уже были такие планы вот, к семье, да, к жизни. Пробуждение до життя уже такое было. Да, и причем правильно, такое уже точно. Я уже себе не просто там мне, вот попадется мне девушка хорошая, значит, я буду. Не-не-не, она должна быть только верующая. Иначе вариантов не должно было быть. Бог вам послал. Да, Бог мне, да, Бог мне дал востократ. Больше, да, на 11 лет, я счастлив. щастливі, да, навіть мов поділитися цим щастям з другими. Да. розповісти кому-то. Да. Христос говорить: того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Це стосується кожного з нас. Тут немає виключення. Для самого запеклого грішника є самий могутній Спаситель. Не обтяжуйте себе своїм минулим. Ворог буде нагадувати вам те, ким ви і де ви були. Але той, хто є нашим посередником на небесному суді, каже, що миє та вибірить будь-який грік. Тож ідіть до нього. Нехай кожен ваш день сповниться безцінним досвідом спілкування з Ісусом Христом. Щастя вам, до нових зустрічей!